Кожної загиблої сім'ї, кожної загиблої людини було ім'я. Відповідно до єврейської традиції, допоки нині живучі пам'ятають це ім'я, ця людина живе. І тому найстрашніше, що може статися загиблою людиною, це забуття. Що не сталося в Ізраїлі сорок спеціальний інститут, який займається зібранням імен загиблих євреїв у період Голокосту? Как много могут рассказать тем, кто умеет слушать еврейские бездонные глаза. В них столько тайны, мудрости, печали, столетия скитаний и страданий. Они все видели и все познали. Горит в них жертвенность и чистый пламень. В них все есть. Рядом с мировой скорбью Усмешка невеселая таится И встретишься с такой смертной болью И без вины захочешь повиниться Взглянуть на мир еврейским гордым оком И раствориться в жертвах Холокоста на этом памятнике и как бы я знакома с ним со школьных времен. Инициатива моей мамы, и в частности моего классного руководителя, мы ходили сюда с моими одноклассниками неоднократно, чтобы почтить память погибших здесь людей, убирали территорию и слушали историю Холокоста. Но этот памятник, он вот как будто невидимый. И, к сожалению, понятие вот таких невидимых памятников достаточно распространено. И это вызвано как бы не столько отсутствием каких-либо эмоций или ассоциаций у людей, а сколько именно физическая невидимость. Просто вот советские памятные знаки старались устанавливать на местах или в непосредственной близости к происходившим событиям. И вот с до... исторической достоверности делает такие памятники неизвестными и абсолютно незаметными для большинства людей, которые живут в этой местности. Но это абсолютно не повод для забвения, правда ведь? Отец, который прошел войну, его друзья пели именно эти песни. Люди мира, на минуту встаньте. Слышите? Слышите? Гудит со всех сторон, это раздается в Бухенвальде колокольный звон. И вы знаете, этот колокольный звон, как вибрация гнева, который в состоянии противостоять мировой трагедии, это не трагедия еврейского народа, это трагедия человечества. Когда нам грозит опасность из космоса, мы не всегда можем ей противостоять, потому что мы на уровне науки, которая не в состоянии дать нам помощь в этом. Но когда нам грозит опасность из социума, мы обязаны, имея такие уроки истории, вот частицу этого набата донести до наших детей. Я надеюсь, что мы это смогли говоря от имени своего поколения, до наших внуков и перед это преемственностью поколений в то далекое будущее, где, я надеюсь, никогда не будет таких страшных памятников, а будут приходить именно к этим, поклоняться им люди добра, справедливости и высокой души. В районе света, разом и со всем светом, принимая участие в мероприятиях, связанных с той трагичной судьбой еврейского народа в роки Великой Вечесняной войны. Сьогодні ми поділяємо ту скорботу єврейського народу перед невинно ушедшими в ті роки. Ми не можемо забути і на тих, хто поліг безвинних і ушедших з цього життя. Ми будемо пам'ятати ті судьби, які не розквітли і не допомогли розбудові нашої держави, ті, які не прожили своє життя, ті, які не народили дітей. Нет ни одного философа, нет ни одного историка, нет ни одного писателя, ни одного журналиста, чтобы мог написать правду о причинах возникновения Второй мировой войны и гибели свыше 6 миллионов евреев. Немцы хотели уничтожить, уничтожить полностью всю еврейскую нацию. И им удалось уничтожить свыше 6 миллионов евреев. И в конечном итоге они сломили свою голову, свои собственной перло. А если мы посмотрим по истории, Разве Гитлер это новшество Испокон с таком веку? Начиная от фараона, Амадика, Ваходоноса, Титуса, Амана, все хотели уничтожить еврейскую нацию. Но никому это не удалось. Еврейская нация была, есть и остается. מול רחני שויך שויכם פעם רוי נא אה זיי אים ציי מנוחד אַשַּכִּי אַנָו פֵּמָּאַלָּאַס כְדו אִשִי כְדו אִשִי מו תו יְרִי כְדו Pe mahalo is Ke doishi O toyari Ke sayar arakia Masiri mes nishpas Acheinu vena Yisrael Anarogi Anishkoti Anisrofi Achaniki Vianidbeya Shenerek al Kedish Hashem שאולחו ליוי לום בוי בעבור שזה הנושי ולמנוי דבור אתן צדוקו ויוד הזה קורס נשפוסו בגני איתן בגני איתן תאים נחוסו לוחים בעל הרחבים לוחים בעל הרחבים und der Fee war la rachen gesrei beseit sich in der Fee leilen vai tsroyer bi tsroyer a khayn es ish moso adenoy un nach losoy venier ba shul mal mishkove un doin var un mei et et la opoznenagde yemalistro sa sosos сейчас будет наш традиционный, традиционный кадыш, скорбящая молитва за усопших. Исыгатал, да исыкадаш, шмей, mor Difrei Chiru sei Fi am lw Malchus Fi at me Pwrcono Fe gorwyr Mesich Beich a yech on o yom eich on beis Ba gulav izman kurav imru mei Ей шмей раба, меворах, мевоеломолмая, избурах, избурах в иштабах, штабах, из поезд, в руими, из нас, из адо, из аллел, Шмей текущая в бреху, ней леминков в бреху в в бхосей, в

почтить память наших отцов и матерей, наших братьев и сестер, товарищей, родных и близких, которые стали жертвами фашизма. Пока мы живем, хочется, так как сегодня пришли молодежь, чтобы вспомнили своих предков. Не забывали, проходили сюда и отдали им дань уважения. Спасибо за внимание. i